Мелічка Ньюз знаходиться на дуже особливій виставці. Це виставка фотографій людей, які на початку свого життя, а в досить необраний обраний ними час, стали героями. Стали героями саме України, своєрідної землі. Вони з дитинства не мріяли полетіти в космос чи приймати участь у антитерористичній операції. Вони просто хотіли жити. У них були мрії, в них були якісь початки свого життєвого шляху, які були перервані одним моментом нападом на свою рідну землю. І коли їх спіткала ця біда, втрата когось кінців, когось здатності ходити взагалі, вони не здалися вони обличчями, які сьогодні представлені на виставці, представлені фотографіями, представлені емоційним відображенням, показують, що переможцем, в принципі, може стати кожен. Просто потрібно вірити в себе і в те, що ти несеш світові суспільству і кожному дню, який проживаєш. Тому. Николай, не нужно опускать руки, потому что перемогти может каждый. С вами Маричка Ньюс. Мы желаем перемоги в Украине, мэра и здоровья нашим чудовым героям. Поражаешься силой воли этих людей. Детки по-разному реагируют. Есть Но ну, основная масса, конечно, детей с болью. А вот что случилось с этим? Что случилось с этим? Вот, конечно, деткам надо рассказать немножко больше. Очень много людей, которые хотят поговорить про политику хотят проговорить про президента про то что продолжается война ну я стараюсь уводить эта тема всех беспокоит но я стараюсь эту тему вот мы сейчас находимся здесь и давайте мы просто побудем в этом давайте побудем в эти моменты чтобы ну оценить и фото и оценить этих людей, которые изображены, их сила воли. Потому что о политике можно говорить бесконечно, мы понимаем, что это все продолжается. Самое обидное, что их будет больше, этих ребят. По поколению старше, чем вы, я вам гожусь в матери. Так я это помню, что стыдно было подойти к инвалиду. Это вообще пряталось все. А старались не замечать детей инвалидов, потому что, ну, как-то... Ну, не принято. Это все закрывалось на это глаза. Вот очень хорошо, что сейчас это все показано. Были ребята, вот эти, которые герои, вот эти переможцы, было четверо на открытии. И вот они не про себя даже говорили, а о себе само собой. И они еще говорили о том, что оглядывайтесь вокруг. Вы посмотрите, сколько детей инвалидов, сколько, скольким людям нужна помощь. У нас нет пантусов. У нас эти люди, они не в социуме, они не ходят в театр, они не могут сесть в транспорт. И вот этим надо заниматься. Поэтому это тоже проект одну из целей имеет показать о том, что в этом есть проблема. Я думаю, что вот такие выставки и вот такие мероприятия, которые проводятся, они ломают людей. Наверное, все равно станет людей больше таких, которые будут сопереживать, будут участвовать. Поверьте, мы сегодня с болью сняли кассу, мы продали 120 журналов. Журнал стоит 50 гривен. Значит, денег было должно быть 6 тысяч, если 50 гривен журнал, денег 6 800 с хвостиком, и были 2 гривны, гривна, школьники бросали, невозможно было смотреть. То есть, если детки делятся этим, значит, они сопереживают, значит, что-то где-то повернулось. Просто они после таких травм, І залишаються дуже щасливими. Mm. На фотографіях це дуже видно. Як ви думаєте, з чим це пов'язано, що вони щасливі на фотографіях? Бо вони продовжують жити. Для них no. життя не закінчується на цьому. А в чому ви бачите продовження життя цих героїв? В них є мрії, до яких вони хочуть е їх е ну, здійснити, ці мрії хочуть. І вони до них якби. Йдуть до цього, до здійснення своїх мрій, і вони заради цього живуть. Є якась мрія, як ви думаєте, все об'єднуючи сьогодні і у героїв, і у нас з вами, і взагалі у всієї України. Ну так, щоб закінчилася ця війна і щоб був мир і спокій у нас.